вопросы, но, как всегда, сложно. Воды нет, ни смерти, ни дна. Я прощаюсь с тобой. Ну, мусульманский у меня дед был мулла, прадед, вернее, да, мулла. Он был расстрелян, кстати, в 1937 году, а с другой стороны есть казаков, Шевчуки, да, страны отца, да. А мать у меня Гореев и Неакрамовна, да. И отец мой, дед мой Акрам и бабка Талига, вот татарские корни, они правоверные мусульмане. Ну, как почему? Прежде всего русский язык. Наверное, вот культура, в которой я вырос все-таки не в мусульманской культуре, а православной. И Пушкин, которого мне мать читала с детства, и музыка, и культура, и иконопись, и так далее, и так далее. Занятия искусством. Я занимался живописью и очень люблю древнерусское искусство. Вот. И все это как-то уже жило во мне. Именно этот язык, прежде всего, да. И я очень не люблю слово «поклонник», «фанат» – это ужасные слова. Я своих слушателей, которые к нам приходят, я называю собеседниками. И для меня важен не монолог. Для меня концерт тогда состоялся, когда получилась беседа, диалог. И когда зал также много нам говорит, не меньше, чем мы ему. Я всегда читаю молитву. Всегда. «Отче наш», конечно. А любимая моя молитва – это «Оптинских старцев». Любимая молитва, она у меня на стене. И я каждое утро читаю, да, любимая молитва. И еще молитва Божьей Матери. «Отжени от меня» и так далее. Да. Это даже у меня есть в песнях «Отжени от меня». Вот 4 окна. Я считаю, что я не вправе проповедовать. Я ведь не мессия. И, вы знаете, многие художники больны мессианством, как Бродский писал, что это самая такая, так сказать, распространенная болезнь. Человек написал песню, начинает всех учить. Или там роман. Нет, есть молитвы. И на эти темы тоже я касаюсь осторожно, чуть-чуть. Касаюсь этих тем, потому что это очень важно. Но стараюсь это делать так не назидательно и не грубо. Беда. Я вдовец, у меня умерла жена, и чтобы как-то примириться с миром, я все-таки, это моя дорога, да, я, конечно, крестился. Ну и стало легче, конечно. А то есть вы крестились после уже смерти? Да, да. А во сколько лет? Это был 82-й год. 92-й. Да. Я уже был взрослый человек, да, и сын, да. Да. Работал, жил в Петербурге. Ну, второй вопрос, почему беда, да, приводит людей в церковь часто. А потому что живешь, как бы, всем доволен, все хорошо. Вдруг бах, вот это несчастье, и ты начинаешь, ну, просто человек начинает просто как-то недоумевать, почему это именно со мной произошло. Я же венец природы, я же мощь, сила, пауэр. И вдруг, понимаете, такая вот оказия. Что-то тут несправедливо, за что вопрос, почему, вот, каким образом, в чем я провинился. Ну и в результате потом начинается восстание какое-то против мира. Чувствуешь мир несправедливым, дисгармоничным, что все неправильно на самом деле оказывается и так далее, и так далее. И, в общем, с этим жить очень тяжело и невозможно. И находятся всегда люди добрые, которые рядом, которые тебе просто рассказывают о том, что Господь существует. И высшая справедливость, она нам, может быть, недоступна, но она есть. И для того, чтобы что-то чувствовать, надо знать свое место в этом мире. Вот. И так далее, и так далее. И все это меня привело к вере. И был удивительный такой момент.
первый концерт группы ДДТ после смерти моей супруги. Я месяца 3-4 не мог петь, не играть, ну, не мог заниматься ни творчеством, ничем. Ну, находился в горе, в беде, и вдруг поездка в Иерусалим. Первый раз, да. И так неожиданно нам предложили, я просто уже это воспринял как знак. Потому что мне было очень тяжело, на самом деле. И вот мы поехали в Иерусалим, и там сыграли концерт хороший. А потом я там неделю жил просто один. Там в храме для паломников, там ночевал. И с утра вставал, забирался на стены старого города. Каждый день ходил, молился в храм гроба Господня. Прошел все станции и так далее, и так далее. И как-то что-то очень хорошее произошло. Я получила громадное облегчение, какое-то умиротворение. Душа моя как-то успокоилась. Я почувствовал, наверное, каким-то краем благодать. Потому что я не понимал и не знал, что это такое. Это труднообъяснимая такая вещь, да. И вот после этого как-то я вот, да, стал жить дальше. Задача жизни для меня умереть не скотиной. Вот главная задача жизни. Это правда. Раньше я себе позволял такие вещи, за которые мне сейчас стыдно. Честно скажу, да. Покаяние – это чудо. И я, наверное, не испытал этого чувства, потому что мне кажется, что покаяние, когда человек истинно раскаивается, он меняется просто полностью на генетическом уровне. Он становится совершенно другим. Поэтому я противник смертной казни и считаю, что человеку нужно дать возможность вот измениться в этом мире. Может быть, сидеть пожизненно и так далее, но это чудо никто не отменял. И каждому оно возможно для каждого. Это абсолютное изменение просто всей личности человека. Всей, просто вплоть до клеточного уровня, мне кажется. Покаяние – это удивительная вещь, да. Я бы хотел и мечтаю, не знаю, молюсь, вот как бы дойти до этого, что ли. Не знаю, чтобы Господь помог. Вообще, я хочу сказать, вот, наверное, это фильм для молодежи, ребята, что иметь духовника очень здорово. Бывают такие какие-то мучительные проблемы, неразрешимые. Ты не можешь выбрать. Пришел к батюшке, он тебя благословил, сказал, делай так. И ты сразу получаешь облегчение. То есть это очень, очень помогает, на самом деле. Выбрать у меня вот был случай недавно, если хотите, в Уфе. Я с мирской властью, с правительством, ну, так сказать, не очень дружен. Как правило, я считаю, что художник для того, чтобы иметь внутреннюю свободу, он должен быть подальше от царей. Вот. Но, с другой стороны, вот меня в Уфе наградили вдруг народным званием народного артиста. Башкирии присудили. И нужно было ехать к президенту, принимать это. И меня очень ломало. Мне не хотелось. Вот, ничего, ну, то есть, как бы, не нужно мне от них ничего и так далее. А с другой стороны, как бы, многие люди этого хотели. И, как бы, знаете, не хотелось их обижать тоже. Но, с другой стороны, я такой, знаете, чегеваристый-то хлопец. Как-то меня вот ломало очень это все, да. То есть не нужно мне ничего от вас, и, может быть, в этом какая-то гордыня была. И духовник мой мне это очень объяснил, говорит, Юра, и он мне очень хорошо сказал, что, Юра, возьми. В крайнем случае, если они поведут себя не так, будет что им вернуть. Вот так. То есть очень большое облегчение иногда бывает, да. Надеюсь, что да. Мы с ним ходим в храм, он здесь находится, да. Мы сейчас ездим с ним вместе, он работает, он не поступил в институт после училища. Вот, но работает сейчас со мной, с нашими ребятами. Это прекрасные люди, мужики, хорошие, здоровые люди. Вот, почти все в нашей группе верующие, не все, скажу. Но мы людей как бы не давим.
С другой стороны, разговоры ведутся, и я думаю, у каждого своя дорога, да. Но сын мой в этом году, вот после школы, он немножко начал чудить. У меня есть друзья, Андрей Кураев, вот замечательный человек наш, и там Сергей, вот монах, очень хороший друг нашей семьи. И Петьку я им как бы вручил, и они его возили в Киев, в Псково-Печорскую лавру, и он там прожил 2 недели, и приехал очень изменившимся, кстати, таким. Папа, там такие пещеры, и молился, и он там подружился с одним черным монахом, стариком, и Петька до сих пор его вспоминает, и как-то они очень много общались, и я этому очень рад, на самом деле. То есть, я думаю, Петя верующий человек, он чувствует вот какие-то вещи, чувствует эти вещи. Для того, чтобы писать иконы, надо быть достойным этого, наверное, раз, и во-вторых, как бы сказать, ну как раньше иконы писали, это месяцы поста, молитв, и потом уже люди брались за кисть, да, с благословения. Это серьезно. Икона – это застывшая молитва, это очень, очень тонкая вещь. И я, наверное, еще не настолько художник, скажем так, да. Можно было чаще, каюсь, честно говоря, да. А? Каждый может в наше время сказать. Да, можно было бы чаще, гораздо чаще. Мне кажется, в этом мире, ну, как Николай Бердяев писал, абсолютно быть свободным невозможно. Но, с другой стороны, Господь нам даровал свободу выбора. Мучительнейшая вещь. Мы все это знаем, нам в каждую секунду бытия приходится выбирать. Вот. Очень важная вещь, да. Но, с другой стороны, без внутренней свободы какой-то вот, вообще ничего невозможно хорошего сделать, мне кажется. Внутренняя свобода это чувствование верхнего мира, понимание, что он существует, и не проецирование материального мира туда, на мир Божий, другие законы. Вот понимание этого и понимание, что... Понимание, вот, не знаю, свобода для меня... Я постоянно о ней думаю, о свободе. И внутренняя свобода, как вам сказать... Свобода – это путешествие. Есть песня «Я еду к тебе, это странное место, туман на болоте без цвета и дна, золотая невеста». И, не знаю, для меня это путешествие, которое не окончено, и я, наверное, сейчас не способен ответить точно и четко. Понимание, что ты часть этого мира всего лишь, да. Не хозяин, не пуп Вселенной. И свобода это дорога и понимание, бесконечное вот понимание. Человек действительно раб Божий, но не раб химических соединений. Не раб героина, кокаина и так далее. Не раб. Человек раб Божий, но человек вместе с тем творец по образу и подобию Божьему. Мы все творцы. Нам Господь дал возможность достраивать этот мир, который Он создал. Вот в чем суть творчества. Творчество – это бесконечность, ограниченная формой. Да, я вчера об этом говорил. Но это бесконечность. А когда ты в дуре в этой, какая уж, Господи, бесконечность. Полный примитивизм и ограниченность. И ты живешь в клетке, а не в космосе, не во Вселенной. Это такие разные вещи. Зачем себя загонять по жизни, по своей в тюрьму? Ну, зачем?
Так скучно и глупо. Когда существует целая вселенная, удивительный мир, и существует творчество. Понимаете, творчество, смысл творчества – это добро. А наркотики – это большая беда и большое зло. А находясь во зле, ты творить никогда не сможешь. Когда, вот мне нравится очень притча одна, ты идешь в мастерскую, да, с целью написать великое произведение искусства, картину, у тебя прекрасное настроение, вдруг из подворотни выскакивает собака и начинает на тебя лаять. И ты берешь палку, начинаешь избивать эту собаку, потом приходишь, поднимаешься в мастерскую, ты ничего не напишешь. Ты уже весь во зле, ты избил собаку. Понимаете? Или ты принял наркотики. Все, ты во зле. А смысл творчества в доброте, в любви. Это разные вещи очень. Не все это понимают, но это нужно об этом думать и выбирать, конечно. Выбирать или свободу, действительно, космос, добро или зло, находиться в этой тюрьме. Я не видел ни одного музыканта, который под наркотиками что-то написал. Все это миф, ребят, все это миф и чушь и бред. Ну, ты всегда работаешь трезвым, потому что иначе ты ничего не сможешь сделать. Нет, конечно, человеку кажется, что он что-то там пишет там под кокаином, но это, с другой стороны, ничего не выходит. Все это путь зла, ребят, путь зла, и он тупиковый, без света. Наркотики – это не расслабление, ребят, это замена просто мира всего, жизни, замена и тюрьмой. Я очень много людей и друзей своих потерял от наркотиков. Музыкантов, друзей, которых нет просто с нами. Ну, а случаи позитивного исхода были? Нет. Наркотики всегда смерть. Всегда. Что такое суицид, самоубийство? Это когда человек не верит, что есть добро. Все. Его не существует. Весь мир возле. И он кончает жизнь самоубийством. А нужно понимать, что добро есть. Несмотря ни на что, есть добрые люди. И есть добро, несмотря ни на что. Когда ты это понимаешь, это тебя всегда как бы отведет от этого подоконника. Понимаете? Надо опираться на добро и искать его все-таки. Не мазать весь мир черной краской. Даже когда тебе настолько тяжело, все равно добро есть. И вот вера в Господа, она именно помогает, потому что Он всегда в тебе, с тобой. Ты не один. У меня есть песня такая: ты не один, никогда не один. Даже в яму тебя посадят, ты не будешь один там. В любые испытания. Вот эта вера и помогала вот святым Божьим людям выстоять. Любые просто нечеловеческие испытания. Это нужно понимать. Но все-таки знай, ты не один. А я вот такой стишок расскажу. Эх, уйти бы в монастырь, разменять вино на воду, стать без имени, без роду, в пустынь обратить пустырь. Да мешают мне грехи, жажда тела, имидж, слава, пустяковые стихи, да поклонников орава.